Всем привет, мои дорогие подписчики, и сегодня я вам покажу, как свистеть не ртом, трубочкой, вот так, или как-то еще. Вот так свистеть, а руками вот так. Сейчас. Да, блин. Вот так. Для этого нам понадобятся ваши руки, их должно быть две. Берем правую руку, вот так ставим, и на нее накладываем левую. Потом правой рукой вот так прижимаем. Потом левый сюда вот ставим, чтобы так было. А этими пальцами большими делаем так. В рот суем примерно... Нет, не то, что вы подумали. Вот, примерно до сюда где-то. И вот какой у нас результат получается. Я думаю, для вас это просто, а если не просто, то смотрите еще раз. Вот так. Раз. Потом накладываем вот этими пальцами вот так на вот эту часть. Не на вот эту, не сюда, а именно вот сюда, где начинаются пальцы. Вот. Закрываем вот так. Потом вот так. И потом еще вот это еще должны закрыть. И вот это вот так прикрыть. Да, мизинец должно быть натертым, ну, с многих раз. И такой болеть должен. И это было видео, как научиться свистеть как монстрой. Всем пока, дорогие ребята!